Пламенный турецкий привет моим друзьям, моим зрителям, подписчикам моего канала. Я нахожусь в Мармарисе. Хочу вот вам показать, потому что сама любуюсь Эгейским побережьем Турции. Вообще красота. Сегодня 18 сентября. Вчера вечером была погода. Температура плюс 29 показывала, но по ощущениям плюс 32. Сегодня утром плюс 25, ранним утром было. Сейчас мы позавтракали, пришли на море. Водичка плюс 27, плюс 25 градусов. Легкий свежачок, но очень тепло, очень комфортно. Вот вам хочу показать берег. Мармарис, район называется Сити-Лер. Здесь находится наш отель Пинета Парк Делюкс. До моря мы шли около 7 минут медленным, спокойным шагом. Вода бесподобная. Вот посмотрите, нету волн, легкий бриз. Здесь волн вообще никогда не бывает, потому что вот хорошо видно, находится очень много островов, мысов, и они как бы приглушают ветер, и отсюда вот такая спокойная вода, замечательная вода. Этот уголок Турции называют европейской Турцией, потому что здесь много отдыхает иностранцев, англичан, в первую очередь людям, которым не хватает в жизни солнца. Их очень много и в нашем отеле, их тоже сразу видно, они такие и чисто внешне интересные, люди необычные, не похожие на нас, но тем не менее все любят солнышко, все любят погреться. Ну и я хочу сказать, что мы только прилетели, поэтому все, что я здесь увижу интересного, все, что я услышу, конечно же, я планирую вам показать и рассказать. Мы планируем прогуляться до порта Марина, где стоят большие корабли. Мы планируем сходить на поющие фонтаны, может быть, на 1, 2, 3 экскурсии. Сходим, конечно, посетим турецкий хамам. Поэтому смотрите, следите за новостями, ничего не пропускайте. Ну и готовясь к этой поездке, конечно же, что-то чего-то я поизучала, посмотрела. Самое интересное, что бы я хотела сама посмотреть. Ну и хочу сказать, что общая информация была такая, что в середине сентября в Мармарисе уже заканчивается пляжный сезон, туристов нет. Но вот хочу сказать, что все это совершенно не правда, потому что туристов здесь много. Хотя вот в этом году, конечно, такой сложный туристический сезон для всех был. Ну и, конечно же, вот для нас называется бархатный сезон, потому что нет вот такого изнуряющего солнца целый день. Солнце жарит, конечно, в середине дня с 12 до 4. Вчера вот нам сказали, что было до плюс 44 градусов. Поэтому на море с утра пораньше, после сиесты, так скажем, когда пообедаем, отдохнем. Что-то, чего-то у нас планы есть на сегодня уже. Ну и думаю, на каждый последующий день. Вот я стою за этим мысом. Есть тоже один из районов Мармариса, он называется Ичмилер. А мы в Сити-Лере. Вот такие здесь названия районов. Город Мармарис всего 3000 человек. Я вчера поинтересовалась в туристическом агентстве. То есть он достаточно небольшой, но очень популярный. Еще буквально 30-35 лет назад здесь была рыбацкая деревушка, а сегодня это развитый курорт Турции. Так что мы здесь в отпуске, на отдыхе, чему несказанно рады. Ну и все, что вот я вам перечислила, я постараюсь обязательно вам все это дело до вас довести. Ну и хочу показать вот все-таки водичка. Посмотрите, думаю, хорошо видно. Прям прозрачная, чистейшая. Никаких ни водорослей, никакой грязи. Вообще ничего. И хорошо, что вот я еще догадалась взять с собой свои вот еще с Египта тапочки. Вот их можно прямо хорошо видно.
какая вода. Вода просто прелесть. Так что давайте, друзья, до новых встреч. Ждите репортажев в Турции.